У відповідь Тагеран здійснив одну з найпотужніших атак по Ізраїлю: пошкоджено промислову і портову інфраструктури, житлові масиви. Відомо про десятьох загиблих. Серед них є діти, і ще дві сотні отримали поранення. В мережі з'явилися відео пошкоджених осель та роботи рятувальників. Найбільше постраждали три міста на півночі та в центрі Ізраїлю, а також столиця Тель-Авів. А ось в батьямі надзвичайники намагаються знайти близько 20 людей, які можуть перебувати під завалами. Житлового будинку про ситуацію в Ізраїлі просто зараз з нами на зв'язку. Це Алон, голова ізраїльської політичної партії Ахазон, проукраїнський активіст. Пане Ціоне, дякую, що доєдналися до нас сьогодні після непростої ночі. Можете, будь ласка, розповісти про те, ну яка ситуація станом на зараз? Бо я так розумію, ви поруч з Тель-Авівом перебуваєте наскільки було гучно? Доброго ранку, слава Украине, Амистрайл Хай. Я mm -hmm. в последнее время оба этих выражения, слава Украине ам Амистрайл Хай произношу одновременно, потому что мы находимся в горячей фазе борьбы с одними и теми же врагами. И в частности Иран, против которого мы начали военную операцию, потому что иранский режим Аятолл уже добился своего. Последние 10-15 лет они... Еженедельно заявляли, что они хотят разработать ядерное оружие только с целью атаки на Израиль. То есть это полностью невменяемый режим, абсолютно невменяемый религиозных фанатиков, которых не интересует ничего, у них экономика как таковая уже практически отсутствует. Народонаселение нищенствует, кушать им нечего, одевать им нечего. Они убили все, что касается светской жизни, зато одновременно с этим Айтула Хаминич является и считается одним из самых наибогатейших людей планеты. У него богатства личные э, уже выходят за пределы где-то 100-150 миллиардов долларов состояния. То есть как можно быть, оставаться человеком, когда твое состояние находится на уровне 150 миллиардов, народ нищенствует, кушать нечего, и одновременно ты грозишься уничтожением Израиля, которому до тебя в принципе дела нет. Я хочу напомнить нашим зрителям, что лет 30-35 тому назад у нас были прекрасные отношения с Ираном. Это было нормальное, одновременно интегрированное общество. Светское население, религиозное население, мы с ними дружили. Более того, многие зрители не помнят, и даже многие из израильтян не в курсе, что Израиль помогал разрабатывать э, э, ракетостроение в Иране. У нас были настолько хорошие отношения. Потом приходит вот этот режим Айтолл который почему-то вбил себе в голову, вбил своему населению в голову, что нужно все терпеть, нужно плохо жить, с одной только мечтой уничтожить Израиль. В конечном итоге, видимо, нашему премьер-министру Бениамину Таняу это надоело. И наше правительство приняло решение все-таки атаковать иранскую ядерную программу. Я подчеркну, что на протяжении вторых суток мы не атаковали ни одного гражданского объекта, кроме тех квартир, где находились какие-то Засідання воєнних комітетів, кСІР, корпуси стражей ісламських і так далі, крім тих квартир, де був генералітет. Ми, звісно же, я хочу похвалити наше правительство. Я його очень часто критикую а, на пане це, пазу, я Ціона, його хочу... пане Ціона, але якщо так подивитися в міжнародних змі там, ті, хто виступають з критикою такого рішення Ізраїлю, знову ж таки, одна з таких фраз, яка лунає про те, що ну. Факту э, створення якраз э, цієї ядерної зброї його немає, тобто воно ще не створено, і тобто э, прецеденту немає для того, щоб так атакувати. Що це превентивний удар, а це не відповідає відповідно там ну міжнародному законодавству. Тобто, покарання має йти вже відповідно э, після того, як було скоєно злочин. Ви знаєте, бувають ситуації, при яких, якщо говорити простою фразою, пить боржомі уже буває поздно. В тот момент, когда Иран заявил бы, что у него уже есть десяток боевых ядерных боеголовок, предпринимать что-либо было бы поздно. Потому что страна продекларировала бы, Иран продекларировал бы, что у него есть наличие ядерное оружие. То, что тот факт, что Иран разрабатывал ядерное оружие, это просто ну, непоколебимый факт. Потому что на протяжении последних 15-20 лет они разрабатывали две программы ядерного оружия и программу баллистических э, ракетоносителей для, этого, для доставки ядерного оружия на расстояние в 2-3 тысячи километров. Поэтому тут ничего доказывать, никаких инсинуаций нет, доказывать ничего не нужно. Более того, представители э, нашей разведки, министра по стратегическим угрозам, специально летали в Вашингтон, чтобы предоставлять секретный отчет Израиля лично Трампу и э, значит, главе Пентагона, и Белому дому секретный отчет о том, на какой стадии находится разработка ядерного оружия. И была однозначно представлена информация, она оставалась в закрытых рамках, что Иран находится на пороге декларации о создании ядерного оружия. В этот самый момент, это был бы исторически переломный момент, когда мы должны были начинать жить с монстром, у которого ядерное оружие на руках. Это было бы, конечно же, переломным моментом не только для Израиля, не только нормальных цивилизованных э, западных стран, но в том числе также и для Украины, которая сегодня воюет с Россией, а Иран всячески помогает России. Будь то дронами или какими-то другими составляющими, ракетами, баллистикой и так далее. Поэтому на сегодняшний день Израиль выполняет работу, которая является на благо не только нашей стране, которой грозились уничтожения на протяжении последних лет 20 как минимум грозились именно уничтожением ядерного оружия, но также и для тех цивилизованных стран, которые хотят нормально жить и развиваться. В том числе также и Украина, которая воюет за свою э, свободу, суверенитет, за свои территории и за все то, что является Украиной. Поэтому я считаю, что Израиль правильно поступил, что нанес этот удар. Мы не наносим удары по гражданской инфраструктуре, в отличие от Ирана, в отличие от режима АТО, который только и делает, что целится по гражданским центрам. То есть Режим, который выпускает по Израилю, uh -huh. вам это прекрасно знакомо в Украине, когда по вам выпускают 100, 200 баллистических ракет. Вчора було випущено порядка около 150 п'ятісті ракет по території Ізраїля, Нам пане так Ви не відповіли на моє перше питання, яке я поставила ви поруч з Львів. Як воно відбувалося? Я розумію, що для Ізраїля, в принципі, атаки це ну доволі звично. Якби це не звучало, але це звична справа. Але завжди добре спрацьовував там, і залізнику, і все інше. Але він не працює проти балістичних ракет. Зараз за повідомленнями знову ж такі ізраїльської розвідки, що у Ірана наразі близько двох тисяч балістичних ракет і спрогнозували, що протягом наступних двох років у Ірану може бути арсенал до восьми тисяч балістичних ракет. От мені цікаво, як це впливає на настрої ізраїльтян. Настрої ізраїльтян нормальний бойовий. Ми готові терпіти ці удари по нашій країні в той момент, коли ми знаємо, що ми вирішаємо велику головну. И это не просто головная боль. Поймите, речь идет о экзистенциальной проблеме для, для, Израиля. Ни одна страна мира, ни одна страна мира не грозилась нам уничтожением так часто, так много, так интенсивно на протяжении 20 последних лет, как это делал Иран. Более того, у нас нет проблем с народом Ирана. Это прекрасный, интересный, талантливый народ. Я желаю им только процветания, нормальной жизни, но без режима Айатол, потому что режим Айатол это абсолютно фанатичные люди, религиозный фанатизм, которого затмевает ему. Поэтому израильтяне настроены, конечно, по-боевому. Это, конечно же, не газа, из которой летели э, ракеты, тоже опасные, но они совершенно другого уровня. Это баллистика. Вы прекрасно знаете, что такое баллистика. По Украине запускается по 100, по 200 ракет баллистических. По нам сейчас запускается каждую ночь по 100, по 200 ракет. Какой арсенал у Ирана? У Ирана большой арсенал баллистических ракет, но мы по сути в первые сутки прорубили дорожку для нашей авиации в сторону украины э, в сторону, я прошу прощения mm -hmm. в сторону Ирана. и соответственно Тегеран теперь находится под нашим непосредственным обстрелом мы работаем с объектами военными базами хранилищами этих ракет с хронами и так далее и так далее я думаю что каждый день будет менять баланс сил в нашу сторону он уже на нашей стороне но я думаю что каждый день когда наша авиация армия Пана... Наши спецподразделения будут работать, и это будет меняться на нашу сторону. Пана Циона, Мы... А не боятся в Израиле, что будут подключены до тех самых э, обстрелов, те же самые еменские хуситы это сама ХСБЛА? Хуситы нас обстреливали вчера ночью, нас обстреливали с двух территорий, со стороны Ирана, со стороны хуситов. Сирены у нас вопили всю ночь. У нас была тяжелая ночь, у нас было много жертв. Север Израиля был очень мощно обстрелян. Там у нас национальные производство находится, и химикалиями связаны. Потом был обстрелен центр страны, в том числе и Ришин где я в данный момент нахожусь. Мы готовы к этому. Мы знаем, на что мы идем, потому что мы идем на решение нашей экзистенциальной проблемы. Я еще раз подчеркну. У нас нет проблем с наличием ядерного оружия у какой-либо страны. У нас нет проблем с тем, что какая-то страна изъявляет желание иметь ядерное оружие. Более того, я подчеркнул. Я неоднократно утверждал, что историческая справедливость была бы, если бы Украина э, опять имела бы ядерное оружие, которое у них обманным путем у вас было отнято. У нас с этим никаких проблем нет. Украина это нормальная вменяемая страна. Это нормальные вменяемые люди, которые защищ... вы защищаете свой суверенитет. Не более того. Вы никому не грозились никогда, ни, ни, ни Ирану, ни Йемену, ни тем более Израилю, ну, ни Штатам. Украина, это <сих> взагалі страна, которая хочет жить свое жизнь абсолютно спокойно и не тому, впливу, Наша проблема, наша країн. основная системная проблема, я только закончу свою фразу. Да. Наша основная системная проблема это сам режим Аятол. Не иранский народ, не наличие у кого-то ядерного оружия, а то, что режим Айатол системно пытается нас уничтожить и декларирует это каждый день. Этот, этот вопрос надо было решать.